богатство и нищета. Забитый железными, коваными, четырехугольными гвоздями, религии, обиды, железный занавес снят. Моя живая чувственность теперь сливается с моей тонкой чувствительностью. Синергия физического и психического многократно усиливает восприимчивость. Внезапно лишенная своего панциря или застенков, бледно-розовое, желеобразное, мое психическое тело моллюска изливается при каждом акте сострадания или сочувствия, а также любви. Сентиментальность, присущая многим равнодушным людям, сменяется реальным сочувствием, сорадованием или состраданием. Кто я теперь и как мне жить в этом нежелейном мире, растить новую раковину? Мое духовное стыдливо плетется в хвосте, неуверенно, хватит.